Ну и после этого, как учителя химии и биологии, говорил мне всю жизнь о том, что надо утилизировать, нельзя выбрасывать. И только пойдя работать в школе, я уже стал пытаться э, организовать сбор этих батареек. Первые попытки, конечно, были в основном ради получения цинка, для химических лабораторий и школ. Ну и, конечно же, те батарейки уже потом отправлялись без цинкового корпуса на свалку. Это первый такой опыт, он довольно грустный. Ну и потом мы уже смогли развивать наше дело. И сейчас э, в Крыму работают уже три общественных организаций. По организации сбора и отправки на переработку. Вот были уже э, отправки на предприятие Работают Работает три города. Активнее всего Севастополь, затем в Втором месте э, Симферополь и Феодосия. Ну, вы сами понимаете, что курортный Крым это... Место оздоровления граждан а химические источники оттока не прибавляют к наоборот. В двух районных центрах Белогорск и Бахчисарай планируется начать сбор химических источников оттока. В Севастополе уже сейчас на данный момент около 30 точек. Ну и один из самых тревожных моментов, опять же, как делать, чтобы не было со стороны проверяющих инстанций вопросов, точно так же в Симферополе уже больше 10 точек. А в Феодосии пока только одна точка, и Планируются расширения на подходе Евпатория и, и другие еще города. Возникла несколько лет назад организация, которая называется Зеленый Ветер Сирии. В ВКонтакте она есть, активно работает, они называют себя экологистами. Эта группа ведет много экологических акций. Вот они, в частности, по школам Симферополя организовали какие-то мероприятия по экообразованию и в том числе занялись активно сбором батареек в Симферополе. Эта группа «Зеленый вектор Крыма» работает в тесном сотрудничестве контрольно-спасательной службы Крыма. И все туристы, которые посещают наш Крым, как горный, так и лесной, вы знаете, и пещер у нас довольно много, уже там налажена система спора батареек. Эти батарейки все складируются и потом отправляются на 5 аргент. Сейчас как раз накапливается количество по 50 и более килограмм, чтобы отправлять такими крупными партиями. Ну, для нас это крупные партии. Совсем недавно у меня была ситуация, когда в одной из школ э, насобирали 4 контейнера э, 5-литровых бутылей батареек, и школа не знала, что с этим делать. И вызвали меня, я, конечно же, с удовольствием откликнулся и отнес э, как раз в контроль службу. Э, тут же у них была реплика, ребята, ура, мы наконец-то можем отправить новую партию. Вот без вашего количества мы не могли отправить. Э, затем э, зеленый вектор Крыма, я их поддерживаю, можно сказать, информационно. Молодые ребята, они вышли с предложением, которое сегодня уже здесь прозвучало неоднократно. Экомобили. Ну, они вложили такой смысл, как машина, собирающая самые токсичные отходы, в том числе батарейки, энергосберегающие лампы и прочее, и складирующие определенные точки. То есть можно одно предприятие в городе получить лимиты, получить разрешение на складирование, а потом уже, когда оно купится, большая партия тогда отправлять. То есть вот экомобиль, как видите, где одновременно рождаются почти по всей Украине. В общественной активности, надо признать, что экология мира даже немножко стала э, уступать, и рост экологического сознания мы видим э, в крыму на лицо. Ну, теперь немножко более подробно о межрегиональной молодежной экологической группе ЕКОН. Я руковожу этой группой. Сейчас она действует в трех средних учебных заведениях. Это два ОВК и одна частная школа. Действует она на... Значит, в территориях Симферополя, э, Симферопольского района и Белогорский район. Конечно же, когда школьники начинают собирать батарейки, они тут же в этот э, процесс вовлекаются, своих родителей. Очень часто технический персонал подключается и педагогический. В общем-то, работает почти не вся местная громада. Труднее всего казалось работать с местными органами власти. Но я думаю, что этот тоже процесс будет преодолеваться. Э, вот тут на крайнем слайде вы видите... Юноша с кортом наружу, что такое? Значит, мы уже с помощью школьников перевели надпись на контейнер. Это контейнер теперь у нас на английском языке есть, на украинском языке, на русском и на английском. То есть уже будет ясно, что это, для чего это и как оно будет куда дальше отправляться. Экодиссия батарейка. Это одна из работ экологической группы ИКОН, И вот работа, в частности, детей, когда они рисуют с помощью фотошопа, других программ, батарейки их как бы решают, куда эти батарейки направятся. Верхняя часть слайда показывает застекленное такое небольшое сооружение. Это экомагазин, так называемый. Про экомагазин хотелось бы сказать особо. Это большая экология экономическая игра которая меняет сознание детей и э, если она запускается в школе то уже остановить очень сложно э, у нас разработаны специальные купюры это например одна глина зеленая зеленее доллара она стоит 10 батареек любых пальчиковых таблеточек любых но 10 батареек или 5 больших круглых за одну глину купить ничего невозможно в этом магазине если мы возьмем 10 гривен. Ребенок может приобрести блокнотик ну, в половине в половинку меньше того, что нам сегодня раздали. А если 25 гривен, то вот такой блокнот уже ребенок может приобрести реально. Единственное, что бывают сложности с финансированием этого магазина, и тут, конечно же, нас выручают местные политические организации, у которых работают различные проекты, и появляются деньги. В данном случае «Зеленый вектор» Крыма использует такую же агитацию, что одна батарейка отправляет 20 кубических метров поверхности. Конечно же, эта информация была использована, это как мы говорим, логистика. Я очень часто использую методы экологического конкурса. И вот вы видите рисунок Артюшкина Леры, нашей экологической группы ЕКОН, о том, как батарейки уничтожают или повреждают окружающую среду. Конечно же, у нас есть четко вопрос. Аргенту, или вот мы слышали предприятие Сигма, а есть, тут еще, вы слышали, есть еще несколько вариантов. Конечно же, Севастополь, зеленый вектор Крыма, экология, мир и икон, мы пока вот склонны думать про аргенту. И нам как бы это предприятие уже четко представляется именно к сотрудничеству. Следующий вопрос. Как же отправить эти подарки, но не за свой счет? И, конечно же, как профинансировать изготовление контейнеров. Но это, в общем-то, или гранты, или местная власть. У нас есть молодежное правительство Крыма, и зеленый вектор работает с ними напрямую. И, в общем-то, крымское молодежное правительство, возможно, эту инициативу поддержит. Конечно же, я говорю о том, что батарейки это только одна часть, химический источник тока. Аэрозольные баллончики. То же самое, источники сырья и высокой температуры, пластмасса, радиоэлектроника, стеклоизделия, ртуть, спешащие термометры, лампы и многое все Нет второго шага, потому что не было у нас отправки. Но ну, вот я сегодня услышал много полезной информации, и мы сможем теперь и радиоэлектроника отправить на, на переработку. Ну и, в общем-то, заденется вопрос, наверное, и, конечно же, с химическими источниками тока.